Vážení Klenovčania, vážení hostia. Uplynulo už 72 rokov od vypuknutia Slovenského národného povstania, no a i tak napriek ubehnutému času prichádzame znovu a znovu na toto pietné miesto, aby sme si súčasníci odovzdali dejinné posolstvo ďalšej generácii, čo po nás prevezme zodpovednosť za to, aby sa nezabúdalo na hrôzy druhej svetovej vojny a aby svet žil v mieri. Na dnešnom pietnom akte vítam starostku obce magisterku Kaštanovú, zástupcu starostky obce Martina Štefánika, predsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rimavskej Sobote inžiniera Brndiara, motorkársky klub Noční vlci Slovensko, umeleckú skupinu Donskí kozáci, členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ako aj priamych účastníkov v Slovenskom národnom povstaní, ako aj vás všetkých, ktorí ste si prišli uctiť pamiatku padlých v Slovenskom národnom povstaní, ako aj tých, ktorí vo vojne a v Slovenskom národnom povstaní bojovali, ale už nie sú medzi nami. Program dnešného pietného aktu je nasledovný. Báseň, príhovor starostky obce magisterky Kaštanovej, ocenenie člena základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pri životnom jubileu, príhovor člena motorkárskeho klubu Noční vlci Slovensko, pieseň umeleckej skupiny Donskí kozáci a dnešný pietný akt ukončíme štátnou hymnou. Mám sen, mám len skromný sen, kde slávici spievajú hymnu pokoja, kde hory Slovenska manehov opoja. Nad našou zemou zmrákalo sa na zlé časy. Na poli, kde červená krv liala sa, dnes rastú zlaté klasy. Pretrpelo si Slovensko mnoho múk. Padlí vojaci boli kedysi kvetmi našich lúk. Vraj už len lepšie bude, na dobré časy svitá. Naša zem chce len mier, to je to, čo od nás pýta. Za to si vážim moju domovinu viac ako hoci ktorú inú. Vo mne každým dňom rastie väčšia pýcha, Slovensko moje. Budem ťa ľúbiť, kým Dunaj nevysychá. Nádherný je veru celučičký svet. Pre mňa krajšej krajiny ako Slovensko niet. Mám sen, iba maličký, skromný sen. O tom, že vážiť si všetci začneme to, čo krajina naša dáva nám každý deň. Vážené dámy a páni, úprimne vás vítam na dnešnom pietnom akte venovanom spomienke obetí druhej svetovej vojny a padlým hrdinom pri príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania. Zvlášť vítam našich vzácnych hostí z Ruskej federácie, členov umeleckej skupiny Donskí kozáci, ktorí nám dnes prišli spríjemniť tento slávnostný deň, a členov motorkárskeho klubu Noční vlci Slovensko. Ďakujeme veľmi pekne a cíťte sa u nás ako medzi priateľmi. Vážené dámy a gospodá, искренне рады приветствовать вас здесь, у нас в селе Кленовец, на сегодняшнем мероприятии, посвященном памяти всех жертв Второй мировой войны
и 72-летию словацкого национального восстания. Особенно светлое чувство вызывает у нас наличие дорогих гостей из Российской Федерации, членов-солистов ансамбля «Донские казаки», которые сегодня приехали до нас, чтобы своими песнями посладить этот праздничный день. Большое вам спасибо, и пусть чувствуете себя как у нас, как друзья среди друзей. Vážené slávnostné zhromaždenie, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi prihovoriť sa vám v mene vedenia obce Klenovec a uctiť si spolu s vami odkaz tých zásluhov, ktorých sme sa pred 72 rokmi stali aktérmi historického slovenského národného povstania. Dnes si chceme spolu pripomenúť a uctiť obete, ktoré na oltár našej slobody priniesli hrdinskí účastníci slovenského národného povstania. Väčšina jeho aktérov, tí, ktorí v ňom bojovali, odišla už do nenávratna, ale ich dielo tu žije podnes. Tieto udalosti sú v súčasnosti už iba spomienkou účastníkov tých bojov, ktorých je každým rokom menej, čo súvisí s ich vekom. Som veľmi rada, že sa osobne zúčastnili tejto spomienkovej piety pán Pavel Antal. Pozdrav posielame aj pani Zuzane Bartovej, Júlii Lichancovej, Júlii Parobekovej a Juliusovi Molitorisovi, ktorým už vek a zdravotný stav nedovolujú byť tu spolu s nami. Toto sú ľudia, ktorým môžeme ešte povedať osobne ďakujeme. Slovenské národné povstanie dokázalo zmobilizovať 10 000 ľudí. Títo ľudia presvedčení o správnosti svojho konania a vedení túžbou po slobode a spravodlivosti čelili nielen početnejšej, ale aj skúsenejšej nemeckej armáde. Slovenské národné povstanie je v slovenskej histórii výnimočným počinom. Nemusíme zveličovať ani spochybňovať jeho vojenský a politický význam. Slovenským národným povstaním sme sa prihlásili k protihitlerovskej koalícii, k tým myšlienkam, pre ktoré je obrana slobody a spravodlivosti tým najvyšším cieľom. Jednoznačne sme sa vyjadrili, na ktorej strane stojíme. Naši rodičia a starí rodičia nezostali nečinne sa prizerať, ale zmobilizovali svoje sily a bojovali. Preto je pre nás, občanov Klenovca, dnes povinnosťou a cťou pripomenúť si pamiatku našich predkov, ktorí sa i napriek nepriaznivým podmienkám dokázali vzoprieť zlú totalite, bojovať za svoje ideály, podstúpiť utrpenie a aj zomrieť. Bola to veľká chvíľa našej histórie, odkázala nám. Vážte si slobodu, stojte na strane pravdy a spravodlivosti a konajte čestne a odvážne. A táto veľká chvíľa našej histórie je spätá aj s našim každodenným životom tým, že pred 72 rokmi nám pomohla robiť náš svet lepším a spravodlivejším teraz aj v budúcnosti. Aj dnešná spomienka je príležitosťou položiť si otázku. Vďaka čomu máme takú samozrejmosť, ako je mier a sloboda. História sa nás súčasníkov pýta, na akej koľaji putujeme časom my od slovenského národného povstania, ako my rodnú vlasť spravujeme a zachovávame pre ďalšie generácie, koľko času nás vedú vpred v našich životoch, v našej práci, v našej spoločnosti. Zažívame nezamestnanosť, vidíme chudobu,
agresivitu medzi ľuďmi i medzi politikmi. Peniaze sa u väčšiny ľudí stali meradlom hodnot či osobného šťastia. A opäť si položme otázku, ako spravujeme dar, ktorý nám dali naši otcovia a starí otcovia, dar slobody, za ktorý bojovali a svoj život nasadzovali. Počas frontu a tesne po ňom zahynuli a boli ranení aj naši občania. Ako prejav vďaky bol postavený tento pamätník na námestí a bolo odhalených niekoľko pamätných tabúľ v obci a jej okolí. Aj hroby padlých roztrúsené po Klenovských horách nám pripomínajú veľké obete a ťažko vybojovanú našu slobodu. Tí, čo tu každý rok na tomto pamätnom mieste stojíme, svojou účasťou potvrdzujeme, že nezabúdame na tieto obete a vzdávame im večnú úctu. Dnes patrí všetkým známym aj neznámym hrdinom, ktorí sa so zbraňou v ruke zúčastnili povstaleckého zápasu, hlboká úcta a vďaka našich občanov i našich hostí. Skláňame sa nad pamiatkou tých, ktorí v boji proti fašizmu za naše oslobodenie položili svoje životy. Nech žije v našich srdciach myšlienka a hlavne v našich činoch odkaz slovenského národného povstania. Preto aj pre nás dnes, 29. augusta roku 2016, stojí za to položiť si otázku, čo by som robil ja 29. augusta 1944. Ako by som sa zachoval? A rovnako primerané je dnes pýtať sa, kde by sa ocitlo Slovensko, ak by nebolo slovenské národné povstanie. 72 rokov nás delí od vypuknutia slovenského národného povstania. Práve toľko sa dožívajú synovia a dcery povstalcov. Hovoríme o minulosti, no život je predovšetkým o budúcnosti. Pri hodnotení slovenského národného povstania s časovým odstupom je veľmi dôležité zdôrazniť, že v našom Klenovskom Chotári sa vždy v časoch zlých našli ľudia, ktorí boli ochotní nasadiť vlastné životy, aby bránili slobodu. Na tomto mieste by som dnes chcela vysloviť presvedčenie, že i súčasná generácia a tiež tie budúce budú mať toto dedičstvo a vždy budú odhodlane stáť na strane pravdy a lásky k ľuďom i k rodnému kraju. A toto je cieľom práve učiteľov v spolupráci so základnou organizáciou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v našej obci. Je potrebné priblížiť mládeži a občanom, čo účastníci protifašistického odboja pred 72 rokmi vykonali, akými hrdinskými skutkami sa vyznamenali. Dobre viete, že mládeži je dôležité vysvetliť, prečo tak konali a čo ich k tomu viedlo. Dôležité je to najmä pre pokolenia, pre ktoré je už táto epocha našich dejín pomaly dávno vekom. Tým, že túto organizáciu v obci udržiavate aktívnu, pripomínate svojim členom aj ostatným občanom obce, kde sú hranice, za ktorými už akúkoľvek totalitu nemožno akceptovať, proti ktorej sa treba vzbúriť. A tým udržiavate aj odkaz slovenského národného povstania nielen príležitostne, jubilejne, ale každodenne a trvale. Vážené dámy, vážení páni, na začiatku leta, koncom júna, sme mali príležitosť odovzdať ocenenia a dnes, na blížiacom sa konci leta, sa opäť zúčastňujeme odovzdania ocenenia. Preto teraz odovzdávam slovo inžinierovi Pavlovi Brndiarovi, predsedovi oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Rimavskej Sobote. Ďakujem za pozornosť. Vážení Klenovčania,
milí hostia, dovolte, aby som vás v mene oblastného výboru v Rimavskej sobote pozdravil všetkých pri tomto vzácnom jubileu 72. výročí Slovenského národného povstania. Tak ako povedala pani starostka, bol som poverený predsedníctvom Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov za dlhoročnú úspešnú činnosť v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov odovzdať medailu Milana Rastislava Štefánika 3. stupňa Jánovi Machavovi. Ďakujeme za úspešnú dlhoročnú činnosť a verím, že bude pokračovať ďalej a rozširovať naše toto slúži. Krásny deň sa praje. Ja poviem len zo pár slov za motorkárov Slovenska, že ďakujeme všetkým padlým hrdinom počas druhej svetovej vojny. A keďže tu máme priamého účastníka, tak chcem mu povedať obrovské ďakujem za nás všetkých, za to, čo ste museli nasadiť. A tu táto jazda je venovaná takým ľuďom, ako ste vy. Tak, veľa slov nepoviem, ale obrovské ďakujem. Spomínajte, aj spomínajte. Samozrejme, že budeme. Ja, to som. Come on.
ďakujem všetkým prítomným za účasť na tomto pietnom akte a všetkých pozývam na vystúpenie umeleckej skupiny Donskí kozáci a na stretnutie s členmi motorkárskeho klubu Noční vlci Slovensko, ktorí svojou účasťou podporili tento spomienkový pietný akt v našej obci. Postojme chvíľu na tomto pietnom meste a odovzdajme odkaz nezmyselnosti vojnových konfliktov mladším generáciám. Spomeňme si na to, čo robí človek človeka, byť tu pre niekoho druhého a pomôcť mu vtedy, keď to najviac potrebuje. Zároveň vás všetkých pozývam aj na občerstvenie, ktoré je pripravené. Ďakujem a prajem vám príjemný umelecký zážitok, ako aj príjemné strávenie dnešného odpoludňa. Казачьи песни «Вольный Дон». Мы приехали к вам из России, из Ростова-на-Дону, и привезли с собой наши казачьи песни. И специально для вас композиция, которая называется «Лизавета». Ждешь ли совета от друга привета? Ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержи победу, тебе я приеду на горячем боевом коне. Одержи победу, тебе я приеду на
открою. Я с тобой, ты со мною, неразлучный навек. В тоске и тревоге, не стой на пороге. Я вернусь, когда растаю снег. В тоске и тревоге, не стой на пороге. Я вернусь, когда растаю снег. Моя дорогая, я жду и мечтаю, улыбнись, встречая, но я храбрым в бою. Эх, как бы дожить бы, до свадьбы женить бы, и обнять любимую свою. Эх, как бы дожить бы, до свадьбы женить бы, и обнять любимую свою. И обнять любимую свою. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой, о Виажане. Там каждый думал о своей любимой, о Виажане. И я, конечно, думать мог, и я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядел на голубой ее дымок, когда на трубочку глядел на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Но я не думал ни о чем, но я не думал ни о чем, я только трубочку курил с турецким и горьким табачком, я только трубочку курил с турецким и горьким табачком. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб утолить печаль свою, и чтоб пресечь нашу вражду, чтоб утолить печаль свою, и чтоб пресечь нашу вражду. Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Но видно, смерть не для меня, но видно, смерть не для меня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня. И снова конь мой вороной меня выносит из огня. Шуточная казачья песня «На дубовом рундуку». На дубовом рундуку, на дубовом рундуку, сударыня, барыня, рундуку, сударыня, барыня, рундуку. Били девки гопака, били девки гопака, сударыня, барыня, гопака, сударыня, барыня, гопака. Принадели казака, принадели казака, сударыня, барыня, казака, сударыня, барыня, казака.
казака. Казаченька, душа мой, проводи меня домой. Сударыня, барыня, мне домой. Сударыня, барыня, мне домой. На горнице домой, на горнице домой. Сударыня, барыня, домой. Сударыня, барыня, домой. А в горнице у моей стоит столик дубовой. Сударыня, барыня, дубовой. Сударыня, барыня, дубовой. На нем графин наливной. На нем графин наливной. Сударыня, барыня, наливной. Сударыня, барыня, наливной. А кто ж его наливал? А кто ж его выпивал? Сударыня, барыня, наливал. Сударыня, барыня, выпивал. Наливали девчата, выпивали ребята. Сударыня, барыня, девчата. Сударыня, барыня, ребята. На дубовом рундуку, на дубовом рундуку. Сударыня, барыня, рундуку. Сударыня, барыня, рундуку. А вот песенка, которая называется «Ой, матушка, головушка болит», о том, как казачка ждет, когда вечером к ней прибежит ее любимый казачок. Ой, матушка, головушка болит, не могу же я до вечера дожить. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли-ли, я не могу же я до вечера дожить. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли-ли, я не могу же я до вечера дожить. Не могу же я до вечера дожить, ко мне ноги казачок прибежит. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, ко мне ноги казачок прибежит. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли-ли, ко мне ноги казачок прибежит. Здравствуй, милая, хорошая моя, черноброва нарисованная. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, черноброва нарисованная. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, черноброва нарисованная. Черноброва нарисованная, с помолокою не карие глаза. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, с помолокою не карие глаза. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли-ли, с помолокою не карие глаза. Полукаю не карие глаза, под гребеночку расчесана коса. Ой-ли-ли-ли-ли-ли, под гребеночку расчесана коса. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, под гребеночку расчесана коса. Ой, матушка, головушка болит, не могу же я до вечера дожить. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, я не могу же я до вечера дожить. Ой-ли-ли-ли-ли-ли-ли, я не могу же я до вечера дожить. Красивая лирическая песня «Шел со службы казак молодой». Шел со службы казак молодой, через речку дорогой прямой. В воде ледяной обломилась доска, подвела казака и искупался в воде ледяной. Он зашел на крутой бережок, и костер он над речкой разжег. Мимо девушка шла, и что случилось с тобой, мой дружок? Мимо девушка шла, и к нему подошла. Что случилось с тобой?
казак молодой, а с центра я ловил под водой. Война, речка быстра, не спаивалась ветра, зачерпнул я воды сапогом. Война, речка быстра, не спаивалась ветра, зачерпнул я воды сапогом. Говорила казачка ему: не коптись ты, казак, на дыму, погоди, не спеши, сапоги не суши, разведем мы костер на дому. Погоди, не спеши, сапоги не суши, разведем мы костер на дому. А казак был еще молодой, да к тому же еще холостой. Когда шишка носка подвела казака, и женился он той же весной. Когда шишка носка подвела казака, и песня, которая называется «Задумал я жениться», о том, как молодой мальчик хотел найти себе невесту, но не смог. И его папа быстро нашел ему дочку мельника, которая была очень богатая, но она была глупая и горбатая. Мальчик поспешил от такой невесты отказаться. Называется «Задумал я жениться» в 17 году. Задумал я жениться в 17 году, да дела не клеится, невесту не найду. Эй, живо-живо, даешь пару пива, ты парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, ты парочку девчат, чтобы было с кем начать. Родимики, мой батюшка, жениться я хочу. Да шучный мой батюшка, а вот любого не шучу. Эй, живо-живо, даешь пару пива, ты парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, ты парочку девчат, чтобы было с кем начать. Родименький мой Ванечка, у мельника есть дочь, он за тебя за олухом отдать ей не прочь. Эй, живо-живо, даешь пару пива, ты парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Пускай она горбатая и не дошла умом, зато она богатая, приданна полон дом. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Коровушки, лошадушки, да несколько овец, и будешь ты, мой Ванечка, богатый, как крутец. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Родимики, мой батюшка, я лучше утоплюсь, но на горбатой дурочке, ей-богу, не женюсь. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат, чтобы было с кем начать. Эй, живо-живо, даешь пару пива, и парочку девчат. Для зачатия казачат. Спасибо. А следующая песня красивая, лирическая. Называется она «Уральская рябинушка». Музыка.
Волгою над рекой плывет, дальними зорницами светится завон. Где-то поезд катится точками огня, где-то под рябинушкой парни ждут меня. Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка, что взгрустнула ты? Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка, что уснула ты? Лишь гудки певучие смолкнут над водой, я иду к рябинушке тропкою крутой. Землет под кудрявою, ветер без конца. Справа кудри токаря, слева кузнеца. Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка, что взгрустнула ты? Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка, что взгрустнула ты? Днем цеху короткие, встречи горячи. А сойдемся вечером, сядем и молчим. Смотрят звезды летние молча на парней и не скажут ясные, кто из них милей. Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Ой, рябина, рябинушка, что взгрустнула ты? Жать кому? Сердцем растревоженным так и не пойму. Хоть ни в чем не схожие, оба хороши. Милая рябинушка, сердцу подскажи. Ой, рябина, рябинушка, оба хороши. Ой, рябина, рябинушка, сердцу подскажи. Ой, рябина, рябинушка, оба хороши. Знаете, нам принесли такой поднос красивый. И я вспомнил одну шуточную песню казачью, когда музыканты играют долго, и они устали. И спрашивают они: а кто бы нам налил? Наверное, добрый хозяин. И мы благодарим, что у нас есть добрая хозяйка, что помогает нам в нашем концерте.
и споем эту шуточную песню. Она так и называется «А кто бы нам налил?» А кто бы нам налил, а мы выпили за здоровье того, кто любит того, за здоровье того, кто любит того. А он нашего хозяина золотые кудри, он кудрями потрясен, на баюки поднесен, он кудрями потрясен, на баюки поднесен. И пить будем, и гулять будем, а смерть придет, помирать будем, а смерть придет, помирать будем. А смерть пришла, меня дома не нашла, а нашла в капочке с полбутылочкой в руке, а нашла в капочке с полбутылочкой в руке. А смерть пришла от самого Бога, не боюсь я никого, гуляю немного, а не боюсь я никого, гуляю немного. А муж у меня, а я его жинка, а он ходит на винтах, а я на пружинках, а он ходит на винтах, а я на пружинках. А муж у меня, господин у меня, а я у него словно барыня его, а я у него словно барыня его. Готовлюсь я до него, да не боюсь я никого, а свекруха лебедуха, зеленая лебеда, полопочет, похлопочет, я девочка молодая. А кто нам налил, а мы выпили за здоровье того, кто любит кого, за здоровье того, кто любит кого. Которую Гриша подслушал в Словакии. О! Скажи до дёлки боли, чё так пекне танцовали? За чё вы, с той дедины сгорены? За чё вы, с той дедины сгорены? А я солнце на недивал, кедым ветр сук не двигал. С годлаву, с помоку, часом купил на лачевском ярмарку. С годлаву, с помоку, часом купил на лачевском ярмарку. Една мала жёлтые волосы, сук не горе задвигласи. Э, горе над колен. На мою душу пекну, горе над коленом, на мою душу пекну. Потом сомью на зем звалил, так и вецы сом ей робил. Един, два, три рази, не забудь не на те очовские лази. Един, два, три рази, не забудь не на те очовские лази. Каждого роботура дробим, сеем морем на фрайгоне малемам. Найрадчей палил в очко младу жену я на ней. Алемам, найрадчей палил в очко жену, а мой дед. Дети. Позор, дети. Ну тогда для вас шуточная казачья песня. Называется она «Узенький проюлочек». Ой, озенький проёчек, ребят, иду я.
играть, горбошечко играет, воросенько поет. Моросенька, картинки знает, да кто ж тебя полюбит, когда я перестал? Зачем я женился, зачем жену брал? Да не лучше бы обвенчался, с которой я гулял. Ой, да, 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 да, лучше бы обвенчался, с которой я гулял. Ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, ой, да, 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 лучше бы обвенчался, с которой я гулял. Яблонька кудрявая, папа и бока. Зачем я полюбила донского казака? Ой, да, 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 зачем полюбила донского казака? Ой, да, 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 зачем полюбила донского казака? Зачем я женился, зачем мне жена? Ведь у моей соседушки карие глаза. Зачем я женился, зачем мне жена? А я ж мою соседушку за ночь три раза. Ой, да, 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 я ж мою соседушку за ночь три раза. Ой, да, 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 я ж мою соседушку за ночь три раза. Поёзенький проёлочек лебят и идут, гармошечку играют, Марусеньку поют. Ой, да, ой, да, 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 ой, да, ой, да, да, гармошечку играют, Марусеньку поют. Ой, да, ой, да, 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 ой, да, ой, да, да, гармошечку играют, Марусеньку поют. Ну что ж, теперь мы с Григорием уходим и оставляем вас в заботливых руках наших девочек, которые споют вам красивую песню о любви. Ваши аплодисменты. Полина Долгопятова и Алена Никуличева. Летели голуби, летели сизой за голубицею, шел удалый молодец да с красной девицею, шел удалый молодец да с красной девицею. Что не сизенька и голубчик, и добрый молодец идет, что не сизая голубка, красна девица душа, что не сизая голубка, красна девица душа. Позади идут и товарищи высматривают, что и высматривают, да выговаривают, что и высматривают, да выговаривают. От
голубые, да голубица у голубя жила. Если бы эта красная девица за мною пожила, если бы эта красная девица за мною пожила, кладу голубя на ручку не тешиться, переложу на другу не ластиться, переложу на другу не ластиться. Которая называется «Катюша». Вот так, лучше будет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он помнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. А теперь музыкальный сюрприз для вас. Григорий приготовил инструментальную композицию, в которой он раскроет все таинства игры на русском баяне. Ваши аплодисменты, Григорий Половинко, «Карусель». Thank you.
казачья застольная песня. В ней поется о том, что любит душа казака. А что любят казаки? Хорошее застолье, хорошую песню, чтобы все родные были рядом, чтобы все это было на берегу Вольного Дона. Песня называется «Любо мне». И зеленеют рощи по весне, и туман над рекой рассеивается. Ой, до чего же любо мне? И туман над рекой рассеивается. Ой, до чего же любо мне? Пойду, Млада, погуляю. Пойду, Млада, погуляю. Пойду, Млада, погуляю. Ой, барыня, барыня, сударь. Барыня, барыня, погуляши, я пошла домой, а навстречу не пришла.
моє біле лицо, ой, бариня, бариня, сударіня, бариня, ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Моя лічинка розгорчувая, та моя маменька догорчувая. Ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Прийду домой, так надається ще моліцо, розгорається. Ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Алі спіло, алі зелена піна, алі спіло. Сталівочка піла, та ой, колодочку, сталівочка піла, ой, бариня, бариня, сударіня, бариня, ой, бариня, бариня, сударіня, бариня. Подмосковні вечора. Не слышны в саду даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову наклоня. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Трудно высказать и
же все заметнее. Так, пожалуй, с тобой добра. Веселая песенка, вражья пуля. А вражья пуля перебила кожану с собой, а другая прострелила новую в гармонь Маруся. Новую в гармонь Маруся. Новую в гармонь. Маруся в гости ночевать, а ночью в отпуске станется, буду гулять. Маруся, буду гулять, Маруся, буду гулять. Я коня поймаю, поле сяду без седла, а и помчится подо мною конь, как стрела. Маруся, конь, как стрела, Маруся, конь, как стрела. Мы из ножен свои шашки выбьем на голову, после боя выпью сляжки белое вино. Маруся, эхо, белое вино. Маруся, эхо, белое вино. Казаков помянем, братьев срубанных в бою, а врагов своих заклятых бросим воронью. Маруся, эхо, бросим воронью. Маруся, эхо, бросим воронью. А мы в дыру вобьем тряпицу, запалить гармонь, и в родивую станицу с песнею зайдем. Маруся, эхо, с песнею зайдем. Маруся, эхо, с песнею зайдем. За зелеными плетнями бабы там идут, бабки вышли с бутылями, казаки идут. Дорогие друзья, спасибо вам большое. До вас выступал ансамбль казачьей песни «Вольный Дон» Полина Долгопятова, Григорий Половинка, Алена Никуличева и Александр Джалашов. Спасибо вам. Приходите на Facebook, дружите с нами в интернете на Фейсбуке, группа «Вольный Дон». Спрашивайте, у нас с собой есть наш новый CD, вы можете покупить с собой до дому, на взять наши песни. И что вам еще сказать? Поздравляем вас, спасибо вам, что вы нас любите, слушаете. И поем вам еще одну песенку, она называется «Калинка». Под сосною, под зеленою спа.
моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Сосенушка, ой, да зеленая, не шуми ты надо мною. Калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. А девчоночка, ой, да ты родная, полюби же ты меня. Ой, люли, люли, ой, люли, люли, полюби же ты меня. Калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя.